Уже идет. Есть? Читать, сколько только? Ближе. Сами. Никого не пускай. Чего никого не пускай? Нет, Сейчас? Нет, Сейчас. Нет. Слушайте, так Калинин. я на встречу с Михаилом Кальницким. Ну извините, там, там закрыта конференция уже. Как закрыта? Она началась в 15.30, а слава богу уже полпятого. Так что? хватит мне снимать. Позовать, Чего? Товарищ Тореков. Чего? Кон... Так Всего? я хочу снять остаток как того, что в гостином дворе продолжаются культурные события. То есть это... Почему я не могу? Вот э, прессы удостоверение вам подойдет? Не надо мне. Нет. Оно не дает вам права мне снимать. Нет, как это не дает? Дельность милиции ее гласная. Дает меня право закона милиции. Я ничего против. Давайте я посмотрю. Посмотрите. Дайте, дайте. Ну, так, так, ну, ближе, ближе, нет, ближе, вы не ближе, можете ближе, из рук не выдирать. Ближе, пожалуйста, можно? Да. Горопов Вадим А, Торопов? Да. У да. документы? Е... Покажите, Сон... пожалуйста. Вот. Можна, ну, так що, я, я ж, хочу засняти Михайла Керніцького, взяти у нього інтерв'ю. Да. А ви у вас <плес> А яка домовленість? Зустріч, яку призначили в інтернеті. Запросили <плес> усіх бажаючих. Там Секундочку, ви мені просто ви ви заважаєте виконувати мій службу. Тоді представтесь, будь ласка, бо ви якщо вам ви звертаєтесь да, до громадянина, то згідно ж... пункту 5, подадіть статті секундочку. 5 пункту 5 ви повинні прислати. Ні, коли ви звертаєтесь, при, при зверненні до громадянина при зверненні для громадянина, я не бачу, я, я не, не бачу ваші прізвища. Так покажіть мені, щоб я змог зафіксувати це. Я вам показав. Ні, ви махнули. Я, я хочу попасть на встречу с Кальницким. Что вы Хочу попасть на встречу с Михаилом Кальницким. Почему я не могу? как вы не пускаете человека. Пропустите, там презентация книги. Что нет, что вы киваете головой, там презентация книги, пропустите. Вы дочерные дочери, вы что? Ребята, вы чего? же туда Офигели, человека в библиотеку. Тем более журналист, я хочу заснять... Ну так в библиотеку, там же действительно... Я один туда иду, больше никто не идет со мной не пускайте никого, то не ясно. как, это а как это, а он какой, он идет сейчас? А Это ли, я не на -то -то это вам не, ну, не, не подчеркиваю. Вы выбираете. Значит, а как вы... Вы... это вы выбираете. А, вы выбираете. Как нас... Значит, там... Презентация началась в там Так что... Я, журналист, хочу заснять. А я тут один туда пройду, то есть Так и что? Ну сейчас за мной выйдут, то что? Да не надо, давайте успокоимся У них тоже работа. Им же сказали, что они могут делать. Захват помещения с помощью милиции, что творится. Сразу? Не надо. А что, бачим ему? Не, не надо, не надо ничего не не надо. Это Просто за наши не деньги, не столько, не столько, не столько бездельников. Не надо. У них же есть приказ и все. Куда они смотрят? Есть приказ, и и сказали, прийти и все. Нет. нет. Не надо.

если Павел мне свою визитку, если он будет куда-то подавать, то я с удовольствием буду свидетелем, потому что такого <сединизм> а а а а не забрали. А я Вадим Торопов, который судится с Кабинетом Министров по поводу незаконности. Я не знаю, но не пустые а человека э -э на Это просто хамство. <сединизм> и можете на меня подавать uh -huh. в суд за то, что я вас при исполнении... Спасибо открою. большое. Пожалуйста. Потому что это уже переходит в север. Так в чем проблема? Какая причина отказа? Э, вы знаете статью о перешкоджении журналистской деятельности? Ну, надо, так, что так что, То яка, яка причина відмови? Я как раз не могу. Спасибо, вы видите, на компьютере. Кого? Милицию просили? К... Камера, э? Камера. нет.